Привет, ребята! Ну что, как настроение? Очень Супер. хорошо. Супер, бодрый. Филиппа, ты как? Хорошо. Тебе верится, что ты на Флориде? Да. На курортах? Вот она, Флорида. Вот она, курорты. Вот смотрите, да, какие замечательные пальмы. Итак, мы уже четвертый день путешествий, путешествии. Сегодня началось наше путешествие. Флорида Сарасота замечательные места, замечательные курорты, замечательные пляжи. Сейчас мы приближаемся вот к океану, точнее к заливу мексиканскому. И мы увидим сейчас, как же поживают наши дорогие американцы на Флоридах. Вот они Флориды, вот они Сарасоты, белые пески. Поэтому продолжаем наслаждаться продолжаем молиться и благодарить господа благодарить господа вот такие небольшие домики и рядом побольше вот этот который домик побольше справа вы видите сейчас как раз на продаже все на все за 4 миллиона можно купить и жить прямо на берегу на берегу залива. С этой стороны домик поскромнее. Тень падает на него. Смотрите, какие красивые пальмы вокруг него. Какие пальмы вокруг него. Просто замечательные. А, да, вот Аня говорит, что эти пальмы привезены из этого, с Гавайи. Там они выращивают, сюда привозят. И одна пальма стоит 10 тысяч долларов, чтобы посадить здесь ее. Вот можете посчитать сколько пальм там внутри еще сколько и будет стоить ваше зеленение а вот пальмы попроще э, флоридские обычные красотища